Какая самая незаменимая вещь на работе? Это не компьютер, и не принтер, и не сейф, а это чайник. Наш любимый чайник, которым мы все любим пользоваться, потому что мы любим чаек. Без чайка мы никуда. Он какой красивый, почти дискотека. Выключается сам. В нем можно сварить яйца, можно сварить сосиски, можно запарить дошик. Он просто незаменим.